своя. А как ты думаешь, мы все не переборщились с шариком? Коля, ты где? Виталик? Все. Ого, зачем столько много шариков? Ну, это зачем? Я сегодня Наташу из роддома забираю. Хочеться, щоб все ж праздник! Хі -хі -хі. Коля, ну в якої маршрутки? З дитиною. Ти горшочек включай. Хочеться, щоб все ж було красиво. Наташу треба забирати на лімузині. Ну, лімзині. День на лімузин нема. Ух! Можно же позвонить родителям Наташи. Они всегда про деньги. Отсутчик а работает. Позвонил. Стоп, ну оставь. стоп. погромче. Министр энергетики, обвиняемый в коррупции, сбежал вместе с женой. Предположительно, Цюрих. Подожди. что я не понял. Что значит сбежал? Это получается, что у Натаси теперь, кроме меня, вообще никого не мол. Так надо срочно ей забрать из роддома. Николя, спасибо. Я сам справлюсь. Ева, вот ты со мной? Нет, нет, я останусь, чтобы все подготовить. знаешь, ты очень похож на Джорджа Клуни. Такой же красивый, харизматичный. И тоби только идея. Виталик, говори прямо, зачем пришел? У тебя есть лимузин? У меня нет лимузина. Виталик, зачем тебе лимузин? Да ну я хочу Наташу красиво забрать из роддома. Ох, ты ж власть! Ты же можешь любую машину остановить и использовать в служебных целях. Виталик, я на должностное преступление не пойду. А, то есть всегда и шоу, сегодня вдруг не. Но это как-то неправильно. Неправильно? Это ничего не подарить. Когда у меня родился ребенок. А вот когда я рожала, О. мой меня дважды забирал. <связывая> это... Чего это два? Ну, первый раз из роддома, <связывая> а второй раз из милиции, когда я отметила. <связывая> <связывая> а у нас вообще-то свадьба. Так а что вы проти власти не попереш. Та ну ви не волнуйтесь. Я зараз швидко заберу Наташу із роддому і поїдете дальше фотографуватися возле пам'ятника. Ой! Бонжорно, Віталік! А ви сейчас во Флоренції. Тут так класно. Ну, а я в Києві. Тут і все лучше. Віталік, а де це ти? пока вы там в своей Италии, у нас запустили новые маршрутки. Вот все. Та шутка, шутка. В лимузине еду. Наташу из роддома забирать. В лимузине? А не жирно ли будет, а? шасрут дома не забрал. Ой, Марина, только не надо начать. Валера, я тебе буду за всю жизнь вспоминать. Марина. Ты меня лишил с ребенком, ты года одной на руках. И не зарабатывал денег, чтобы его обеспечивать. А вы в таком виде собираетесь встречать жену с ребенком? Ну, все согласен. Надо что-то понаряднее. О! Ну, всі согласен, конечно. На тобі моя майка не так красиво смотриться, як на мені. Ну, чесно, брат, ти з муки не гнеотий. Хоч і ця по по нарядні. Я плаття не дам. Ну, ладно, тоді зїдем до мене, додумаю, я быстро переоденусь. Что-то случилось? Не наоборот, все просто отлично. Лимузин есть. Манашу, ты все в коридор. Потеряла стрижку и сукаешь? Нет, я решила повытирать пыль. Все-таки в доме будет маленький ребенок. Ева, був бы я свободен. Я бы на то без жены все. выглядишь. Понятное дело. В таком пиджаке для меня захочет родить любая. О, Коля молодец, подготовился. Все, я пишу. Ютак, так, подожди. Дай я тебя обниму. Ева, ну что ты? Как будто в последний раз. Ну, ждите. Скоро в всей квартире поселится детский смех. <сосит> Виталик. Удануна, ну, mm. а у тебя случайно нет телефона директора детского садика? Ну, наша тебе Моя внучка сегодня осталась ночевать mm. у своего бойхренда. А зараз в садик такие очереди, что уже пора занимать. <с <с Так а что ж мы сидим? Горько, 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 горько. Виталик, ну ты не перегибай. Ты ж не вам. За них не уст невесты. <реш> а теперь я. Да <реш> <реш> <ж> жутко, жутко. Да <реш> с юмор понимать надо. Конечный роддом Кого подвезти по маршруту Сидайте, 5 гривен Послушай, ну это уж слишком. Да что такое Ну я же не могу с пустыми руками приехать Мне же надо за что-то цветы купить <Слышко> Давай, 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 давай Давайте, давайте, давайте выходите. Поздравляем, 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 поздравляем. А <свистит> Наташа, <свистит> Наташа, Наташенька, извини свою поздоровье. Просто такая новость, твои папа с мамой сбежали за границу. Я знаю. Стас? Вот ты за эту трубу. Виталик, я давно хотела тебе сказать, я просто не решалась. В общем, этот ребенок не от тебя, а от Стас. Мы со Стасом любим друг друга, и мы улетаем к моим родителям за границу. Так, подождите. Я улетаю, ты а, ребенок. А ребенка я оставляю тебе. Мы решили, что мы хотим пожить немного для себя. Ну, а ты очень хотел этого ребенка. В общем, ты будешь хорошим отцом. Да, Виталик, не нужно меня искать. Между нами все кончено. Прости. На, -та на. Я так понимаю, лимузин больше не нужен. Мы поедем. Я извиняюсь. Виталик... А у нас в гараже сегодня что-то будет? Не, Петрович, что-то не мое настроение праздновать. Тем более, мы не думаем ждуть Евы с Колей. Пока. Понявшись замки другі, як це може бути, ой, я звіняюся, навірно, перепутав. Та ні, не перепутав. вам кого? Так це вы кто такой? И что вы делаете в моей квартире, а? Э -э -э Это моя квартира. Я ее сегодня только купил. Вы у меня ничего не покупали. Как вы могли купить и без документов? У меня есть все документы. Заверенные нотариусом. Мое имя так подожди, я ничего не понимаю. Ева! Ева! А где Ева? Какая Ева? Ну, девушка такая красивая. А, предыдущая хозяйка? Ну так она продала квартиру и уехала. Всех продала и уехала. А ты, Коля? Какой Коля? Ну собака такая красивая. А собака? Мы ее отвезли в питомник, потому что хозяйка сказала, что она ей не нужна. Так, мужчина, не приставайте, а то я сейчас вызову полицию. Поздравляю, Виталик. тебя кинули. Я вот думаю, а какое первое слово сказать? Мама или папа? А ты скажи, на переезде панду поездом сбила. Вот это родители обалдеют. Виталик. Так а что ж ты поработать? Надо звонить в полицию. Точно. Италия на связи! Да. Привет. Виталик, ну что, забрал Наташу с роддома? С дитинкой? Забрал. Все в порядке. Виталик, что ты какой-то а ну стой! Тихо, <звук> тихо, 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 Все в порядке. тихо, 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 все все все, все-все-все. все. Все, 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 тихо, все. тихо, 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 Так, Виталик, суммы имеем. Телефон украл. Родители Витали. Колю отдал в питомник. Твоя подруга Ева продала твою квартиру и тебе нема де жить. Наташа тебе бросила. И твой ребенок от Стаса. Отлично. Получається, що ти не мой рібенок. Ти мой И Я тебе ніколи не брошу. Я назову тебе Натаса. Все одно в мене буде моя Наташенька. Мама для ребенка ⁇ это самое главное. Но иногда оказывается так, что лучшая мама ⁇ это папа.